Как не правы те, кто говорят, что любви нет, что это пережиток прошлого. Я знаю одно. Они еще просто не любили. Когда-то и я сам был таким, но сейчас я совсем другой. Я могу прокричать об этом на весь мир. Любовь есть. Любовь – это ты. В жизни столько дорог, и заранее мы не знаем, что каждая из них нам готовит. Но если в сердце живет любовь, то любая дорога становится той, где мы обретаем свое истинное счастье. Невероятно, насколько одна встреча может изменить все, а один человек – другого. Кто-то назовет это судьбой, кто-то – совпадением, а я назову это любовью. Самым великим счастьем на свете. В день свадьбы стоять напротив той, которую люблю всем сердцем.